выходе из самолета не забывайте свои личные вещи и проверьте карманы кресел перед вами. Обращаем ваше внимание, что первыми к выходу приглашаются пассажиры класса бизнес. Если вам необходимо арендовать автомобиль, рекомендуем обратиться в пункт проката Евроскар в аэропорту и получить информацию о наличии специальных скидок для пассажиров аэрофлота, участников программы Аэрофлот Плюс среднего уровня. Надеемся, что сегодняшний полет доставил вам удовольствие. Будем рады новой встрече с вами. До свидания. Ladies and gentlemen, our aircraft has landed at Václav Havel International Airport. The weather aircraft is good and the temperature is +4 degrees Celsius. The local time is 9:50 a.m. The time difference between Prague and Moscow is -1 hour. Due to your safety, please remain in your seat with your seatbelt fastened until the fasten seatbelt sign is off. Please ensure you take only the longest with you when leaving the aircraft and check the seat pocket in front of you. Please note that we invite to exit the aircraft with request passengers first. If you need to rent a car, please contact the Eurostar counter at the airport.